Привет, друзья! Я рада приветствовать всех, кто уже не первый раз на моем канале. Ну а если вы на моем канале впервые, то давайте знакомиться. Меня зовут Виолетта, и на этом канале я рассказываю разные интересные истории. Здесь я рассказываю истории о разных аномальных местах, таинственных исчезновениях людей, жестоких убийствах и другое. И иногда происходит так, что плохие вещи случаются с хорошими людьми, с дружными семьями, которые желают поделиться своим счастьем с тем, кому не так повезло в жизни. Но не все люди способны принять бескорыстную помощь, любовь и заботу. И такие люди могут ответить на добро только злом. И именно это произошло с семьей Магуат, которые решили взять к себе в семью сироту, которая потом убила их собственных детей. Сегодня мы с вами обсудим жестокое преступление, которое произошло совсем недавно на Филиппинах. Это случилось незадолго до Рождества в 2021 году. Подготовка к сегодняшнему видео была непростой, несмотря на то, что мы с вами периодически обсуждаем случаи человеческой жестокости. Но то, что произошло в семье, о которой я вам сегодня расскажу, действительно ужасно. Но я считаю, что о таких случаях все равно нужно говорить, чтобы такого больше никогда не повторялось, чтобы память о тех, чья жизнь оборвалась слишком рано, оставалась в сердцах людей. В провинции Катабота на Филиппинах, в городе Барангай, жила семья Магуат. Отец семьи работал учителем в старшей школе, а мать занимала пост директора школы. У них было двое детей. Старшей дочери, Гвен, было 18 лет, а младшему сыну, Луису, 16 лет. Эта семья была очень дружной. Они любили проводить время вместе и ладили между собой. Гвен и Луис хорошо учились в школе. Они были добрыми и отзывчивыми детьми. Люди, которые знали эту семью, говорили, что к брату и сестре всегда можно было обратиться за помощью, и они никогда не отказывались помочь. И относились к окружающим с уважением. Луис хотел пойти в юридический университет, чтобы стать адвокатом. Гвен была очень красивой девушкой. Она заняла первое место в региональном конкурсе красоты и училась в медицинском вузе, потому что во время пандемии она поняла, что хочет помогать людям. В этой семье была еще одна дочь, 17-летняя Дженнис, которая жила в этой семье уже полгода. Официально эта семья не удочеряла Дженнис, то есть на бумагах она не была членом их семьи. Прошлая жизнь этой девушки неизвестна, и точной информации о ее происхождении мне не удалось найти. Известно лишь то, что Дженнис была сиротой. Она сама всем так говорила. Сначала ее приютили дальние родственники семьи Магуат. Она жила в их доме и помогала по хозяйству. Гвен и Луис называли ее кузиной. Возможно, они и раньше знали ее или виделись на праздниках, когда вся родня собиралась вместе. Гвен относилась к Дженнис с теплотой и считала ее своей младшей сестренкой. Именно Гвен убедила родителей помочь бедной девушке и взять ее в семью. Она хотела, чтобы у этой девушки, которой не так повезло в жизни и у которой было непростое детство, тоже была любящая семья, и чтобы она могла получить хорошее образование, чтобы перед ней открылась более успешная и счастливая жизнь. Семья Магуат жила скромно, она не была богатой, они не шиковали. И все-таки эти люди нашли место в своем сердце и в своем доме, чтобы приютить несчастную девушку, которая была уже взрослой. Без поддержки, любви и заботы близких тебе людей тяжело в любом возрасте. Семья это понимала. И им было жаль девушку. Сын семейства даже уступил девушке свою комнату, чтобы ей было комфортно, а сам спал в гостиной на диване. Ребята общались, записывали видео и очень хорошо ладили. Но была ли эта дружба искренней? 10 декабря 2021 года, когда родители были на работе, подростки остались дома одни. В 3 часа дня отец семейства получил очень странное сообщение от Дженнис. Она написала: «Папа, помоги мне. Дома на нас напали какие-то люди. Я спряталась. Странно, что она не позвонила в полицию. Или сначала в полицию, а уже потом приемному отцу». Мистер Магуат спешно приехал домой. По дороге домой он звонил своим детям, но их телефоны были вне зоны действия сети.
Он приехал домой уже через 15 минут. Он попытался открыть входную дверь, но она не поддавалась. Словно изнутри ей что-то мешало. Тогда мистер Магуат обошел дом. Дверь на кухню тоже была заперта, но мужчина смог ее выбить. Он забежал в дом, зовя детей. И уже через несколько секунд, когда он приступил порог гостиной, он увидел страшную картину. Кошмар любого родителя. Он увидел на полу очень много крови из своих мертвых детей. Гвен лежала на спине. Убийца накинул ей на лицо покрывало. Тело Луиса было у двери. Он лежал, сжавшись в комок. Я думаю, вы все прекрасно представляете, каким ужасным было место преступления. Ведь орудиями убийства был молоток, нож и бейсбольная бита. Повсюду были осколки стекла. Мистер Магуат позвал Дженнис, уже не надеясь, что она выжила. Но девушка вышла из своей спальни. Она была единственной выжившей. Мистер Магуат заметил, что у девушки мокрые волосы, на что она ответила, что в момент проникновения в дом неизвестных людей она принимала душ. Отец семейства был в шоке и поэтому не придал этому значения, потому что девушка сама могла быть в шоке. Все-таки она единственная выжившая, единственный свидетель того, что случилось. Дженнис рассказала полиции, что в дом ворвались трое мужчин в медицинских масках. Они убили Гвен и Луиса, а сама Дженнис убежала в свою комнату и спряталась. Также она пыталась позвать на помощь. Как вы думаете, как именно она пыталась позвать на помощь? Может быть, она позвонила в полицию? Или кричала из окна, пытаясь привлечь внимание людей? Нет. Она разместила пост на Фейсбуке, где было написано: «Помогите, ребята, пожалуйста, помогите. Кто-то ворвался в дом. Я не хочу умирать. И я прячусь в своей комнате». И плачущие смайлики. У нее была возможность позвонить в полицию или приемным родителям. Но вместо этого она решила написать тот пост на Фейсбуке. Это очень странно. Также она отправила сообщение миссис Магуат, где было написано: «Мама, помоги мне». Но женщина его не увидела, потому что она была на работе и была очень занята. Дженнис поверили. Никому и в голову не пришло, что на это способна такая юная девушка. Полиция даже назначила вознаграждение за любую информацию о тех трех мужчинах. Убийц объявили в розыск. Преступление было настолько жестоким, что стало сенсацией во всех новостях и в интернете. Но только тем, кто читал об этом в сети, история Дженнис показалась очень подозрительной. На форумах и в социальных сетях, где обсуждали это дело, приемная дочка Дженнис стала главной подозреваемой. Скоро к такому выводу пришла и полиция. Криминологи заявили, что характер убийства эмоциональный, потому что грабители обычно не убивают случайно оказавшихся в доме людей, тем более детей. Для них главная цель – разжиться деньгами и ценными вещами, а не расправляться с хозяевами дома. Та жестокость, с которой злоумышленники расправились с Гвен и Луисом, говорила о том, что, скорее всего, у преступника был личный мотив. А также из дома ничего не пропало, кроме телефонов погибших детей. Но если в дом ворвались грабители, то это не имеет смысла, потому что если бы преступники хотели обставить убийство как ограбление, то они бы разбросали по всему дому вещи и бумаги, выбрасывали бы из шкафов вещи, словно они пытались что-то найти, и прихватили бы с собой хоть несколько ценных вещей. То есть преступники ворвались в дом, убили детей, а потом сбежали. Здесь точно что-то не так. Когда выяснилось, что орудия убийства были взяты внутри дома, вся история Дженнис рассыпалась в прах. Молоток принадлежал отцу семейства. Незадолго до трагедии мистер Магуат решил сделать полку, но к ним пришли гости, и ему пришлось убрать инструменты. Он попросил девочек отнести все в прачечную. То есть, то, где находились инструменты, знали всего 2 человека – Гвен и Дженнис. Биту взяли в комнате Луиса, где пряталась Дженнис, а нож был одним из кухонных ножей. То есть убийцы сначала спокойно обошли весь дом, нашли орудие убийства, а потом убили детей. Если только преступники заранее не знали, где лежат инструменты. Так что неудивительно, что именно Дженнис стала главной подозреваемой. Также подозрительно было то, что она написала тот пост на Фейсбуке, вместо того, чтобы звонить в полицию или родителям. Представьте,
Просто представьте, конечно, не дай бог, чтобы с кем-то из вас такое случилось, но если в ваш дом кто-то ворвался и убивает ваших брату и сестру, слышите их крики, звуки того, как они пытаются спастись, последнее, что вы будете делать, так это писать пост на Фейсбуке. То есть это нужно написать текст, найти нужные плачущие смайлики и ткнуть на них пальцем несколько раз. А обычно все эти записки о помощи, в которых люди пытаются позвать на помощь, очень короткие и составляют буквально 2-3 слова. Если человек боится за свою жизнь и боится, что его найдут, он напишет максимально короткое сообщение. И он точно не будет исправлять опечатки и вставлять разные скобочки и грустные смайлики. В день убийства Дженнис впервые назвала мистера и миссис Магуат мамой и папой. Раньше она называла их по именам. Но в тот ужасный день, когда убили Гвен и Луиса, Дженнис обратилась к приемным родителям как к маме и папе. Наверное, потому, что она думала, что теперь она станет их единственным ребенком. Недалеко от дома полицейские нашли мусорный мешок, в котором лежала окровавленная одежда, на которой была кровь убитых детей. Очень странно, что преступники избавились от улик совсем недалеко от места преступления, просто забросив мешок с вещами в кусты. Через несколько дней Дженнис удалила тот пост на Фейсбуке и сменила имя в социальных сетях на JP. Она написала новый пост, где были имена Гвен и Луиса. И снова много плачущих смайликов. Потом она стерла и это сообщение. Но, как говорится, то, что однажды попало в интернет, остается там навсегда. Незадолго до преступления Дженнис опубликовала очень странный пост. Наверное, потому что она понимала, что скоро она станет единственной любимой дочкой в семье. У Дженнис был молодой человек, который рассказал полиции, что однажды та сказала ему, что ей не нравится семья, в которой она живет, потому что она считала их слишком бедными. Где-то за неделю до преступления она украла деньги из кошелька миссис Магуат. Около $200. Гвен заступилась за нее, и приемные родители ее простили, понимая, что ее жизнь была очень тяжелой, и что ей нужно время, чтобы освоиться в этой семье. Ребята в школе, которые знали Дженнис, говорили, что она двуличная. Она могла улыбаться кому-то в лицо, изображая милую невинную девушку, а за спиной могла сделать что-то плохое. Она была расчетливой и меркантильной. По словам Дженнис, преступники сначала убили Луиса, а потом Гвен, но экспертиза доказала, что все было наоборот. Полицейские сняли отпечатки пальцев с биты и сопоставили их с отпечатками Дженнис. Конечно же, отпечатки совпали. В ее оправдании можно сказать, что бита находилась в ее комнате, и что она, естественно, могла ее трогать. Например, для того, чтобы просто приложить ее в другое место. Вот только ее отпечатки пальцев на бите были кровавыми. Через 6 дней полицейские обвинили Дженнис, и она призналась в убийстве Гвен и Луиса. Что именно заставило девушку пойти на такое ужасное преступление? И кто на самом деле эта Дженнис? В интернете появилось очень много гипотез о происхождении девушки. Кто-то нашел объявление 2013 года, где просят помочь в поисках пропавшего ребенка. Девочка на фотографии и правда очень похожа на Дженнис. Одной из популярных гипотез было то, что настоящие родители Дженнис были очень бедны, и они не могли заботиться о своих детях, потому что кроме Дженнис у них было еще 5 детей. Поэтому девочка просто сбежала, а потом ее взяли в семью добрые неравнодушные люди. Но это лишь догадки. Только Дженнис может рассказать, кто она на самом деле и каким было ее детство. Возможно, ребенком она пережила что-то плохое, начиная с жестоким обращением и заканчивая надругательством. Ведь должно быть что-то, что травмировало ее психику и заставило убить бедных детей. Скорее всего, единственный мотив Дженнис – это зависть. По показаниям несчастных родителей, Дженнис очень сильно завидовала Гвен. Она хотела быть на нее похожа и хотела, чтобы она одна получала заботу, внимание и любовь родителей. Она хотела быть единственной любимой дочерью, самой красивой, самой успешной. Но если вы думаете, что Дженнис одна все это провернула, то это не так. У нее был сообщник, 17-летний Карл, с которым она познакомилась в церкви.
В социальные сети даже попала переписка, где они обсуждали, как будут убивать брата и сестру. Это было спланированное убийство. Дженнис готовилась к этому. Она обзавелась помощником, которого тоже очень быстро арестовали, хотя он пытался сбежать. 20 мая 2022 года окружной суд Котабота в Кабакане приговорил Дженнис и ее сообщника к 32 годам тюремного заключения. Выйти условно-досрочно Дженнис сможет только через 18 лет тюрьмы. Ей будет 49 лет, когда она выйдет из тюрьмы. Но каким бы жестоким ни было наказание, родителям Луиса и Гвен не будет от этого легче. Никакое в мире наказание не вернет к жизни их мертвых детей. В интернете есть видео, где они стоят у здания суда после вынесения приговора, и смотреть на их горе очень тяжело. Как вы думаете, 30 лет – это достаточный срок для подобного зверского, жестокого, бесчеловечного преступления? Для человека, пусть даже и 17-летнего, который совершил двойное убийство с особой жестокостью? Или Дженнис заслуживает другого, более жестокого наказания? Что вы думаете об этом? Пишите свое мнение в комментариях, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Если вы уже подписаны, спасибо вам, я люблю вас. Увидимся с вами в следующих видео. Пока!